Мальчик 7 лет, ночной бруксизм. Поможет ли психолог очно или можно онлайн? В ситуации с бруксизмом психолог может помочь, но при наличии любых физиологических симптомов, напряжения, стресса, тревоги, мы всегда в первую очередь обращаемся к врачу. В данной ситуации можно обратиться к неврологу, который соберет анамнез, проверит, не принимает ли ребенок какие-то препараты, которые могут на это повлиять, проверит наличие других симптомов неврологических, а также может провести диагностику сна ребенка. Во вторую очередь мы обращаемся к стоматологу, который проверит зубки на стертости, сколы, проверит положение челюсти, скажет, нет ли необходимости носить ночную капу, чтобы не усугублять ситуацию. И только потом мы идем к психологу, который, с одной стороны, поможет родителям создать менее стрессовую для ребенка обстановку, который научит родителей помогать ребенку справляться с тревогами, замечать их и снижать напряжение в течение дня. С другой стороны, психолог поможет самому ребенку научиться замечать эти ситуации, когда, например, у него напряжена челюсть днем, такое тоже может быть, который научит его расслабляться, справляться с какими-то ситуациями стрессовыми, поймет, откуда вообще это все началось. Если мы выбираем обратиться к психологу очно или онлайн, то чем меньше ребеночек, тем лучше и предпочтительнее, конечно, будет пойти очно. Ребенку будет безопаснее и комфортнее выстроить контакт с психологом, что поможет, вероятно, ускорить терапию. Но нет никаких доказательств, что терапия онлайн будет хуже или навредит ребенку.